Отец Небо, Земля Матерь, кому взываю, тот меня услышит. Кашель Татьяны закрываю на замок, да на вечный срок. Это авторский шепоток Инги Хастроевой. Применять его можно в том случае, если у вас постоянные проблемы с дыхательными путями, если у вас кашель, который не поддается лечению, если вы ходили к врачу, несколько раз лечились, но тем не менее он возвращается. Таким образом, скорее всего, это либо наведенное, либо приобретенное. Вы должны будете купить замок без сдачи в любой день. Нужно будет зажечь восковую свечу, открыть замок, прочитать заговор, потом закрыть замок на ключ. После этого его нужно будет отнести к водоему с бегущей водой. То есть это может быть река. Нужно будет ключ закопать недалеко от реки, а замок вместе с 13 монетами выкинуть в реку, сказав «откупаюсь», и уйти без оглядки. Некоторое время к этому месту желательно не подходить. Используйте ритуал. Будьте здоровы. Всех на благо.